Всех приветствую! В этом видео буду менять стекло фары из-за вот этого вот косяка. Сначала он был чуть-чуть, совсем была трещина, потом она вот выросла уже до такого состояния почти наполовину фары. Вот, значит, чтобы снять фары, нужно снять бампер. Как снимать бампер, я уже рассказывал, но сейчас вкратце расскажу. Значит, вынимаем вот эти две заглушки. Снимаем эту накладку. Здесь нам нужно открутить два винта Torx T25. Здесь один, здесь один. Дальше нам потребуется открутить торксом T25 4 винта. Раз, два, три. И вот здесь вот сверху 4. Со второй стороны то же самое. Нам нужно открутить снизу. Тут 1, 2, 3, 4, 5 винтов. А теперь самое проблематичное — открутить здесь один болт на 10. На видео это показать практически невозможно. Вот здесь вот есть отверстие. Сейчас попробую фонарь включить. Короче, вот здесь вот есть отверстие, тут мешается. Ну вот как бы за вот этим вот проводом, который идет. Вот здесь отверстие, и туда нужно тыкать удлинитель с торцевой головкой на 10 и пытаться поймать этот болт и открутить. Теперь больше бампер ничего не держит. Нужно просто вот так начинать его отщелкивать. Так, с этой стороны снялось. И с этой стороны. Давай, отщелкивайся. Так, с этой стороны снялось. Сверху, я помню, у меня как-то хреново шло, но сейчас все нормально. Так, теперь особо не тянуть, так как здесь есть шланг. Перекрываем шланг зажимом. И здесь вот нужно вот этот синий фиксатор выкинуть его, и можно снимать эту трубку. Ну вот, зажим держит, особо ничего даже, хотя немножко подтекает, ну ничего страшного. А теперь нам нужно открутить крепление фары. Как я вижу, это один болт, два болта, это надо ослабить. Далее здесь вот 3 болта. Где-то я тут еще один видел. Вот здесь вот еще одно крепление. В этом плане, конечно, B8 удобней. Ну, по идее, там только разъем остается электрический. Вот здесь вот, но его тут так проблематично отключить. Хотя можно снизу подлезть. Ладно, сейчас попробую сначала фару снять. Здесь еще есть специальная трубка для вентиляции фары. Она идет вот здесь вот под крылок. И вот здесь вот нужно будет ее достать и прочистить. Это для того, чтобы фары не запотевали. С этой стороны я тоже снял уже фару. И вот эту штуку можно промывать какой-нибудь отверткой, либо и смотреть, вытекает ли оттуда. Ну, вроде вытекает. Значит, не сильно забито. Но для профилактики лучше это сделать. Да. Туда просовывать. Ну, в принципе, теперь все. Можно идти домой, мыть фару и доставать из нее стекло. Значит, здесь скобы есть вот эти вот. Их надо будет каким-нибудь шилом попытаться достать.
короче, это дома, наверное, буду делать уже. Такое вот стекло пришло с Алиэкспресса, практически в целости, за исключением вот этой вот штуковины. Но я с продавцом пообщаюсь, может быть, частично компенсирует. Ну, тут ерунда, можно приклеить. Обидно, конечно, но ждать еще раз не хочется замену. Тут типа надпись даже Hella есть, а сверху надписи нет, как в оригинале. Вот, значит, прежде чем снимать стекло, ну, прежде всего я снял вот эти вот штучки, эти скобы, они достаются вот отсюда. Обычно вот таким вот инструментом доставал. В принципе, вообще не проблема, они легко достаются. Теперь я хочу сначала почистить линзу, а потом уже разбирать. Чтобы почистить линзу, это значит нужно снять заднюю крышку, которая на двух винтах Torx T20. Я взял небольшую такую загнутую проволоку с куском ткани на конце, закрепил ее стяжкой и теперь пробую ее туда вставить и смотреть, как она там чистит. Да, и я смочил ее очистителем для стекол. Аккуратно, и главное не задевать отражатель внутри. Вот, и таким вот образом видно, что она все-таки была в пыли, хотя визуально было типа все нормально. Сейчас двумя руками надо будет каждый кусочек этот пройтись. Значит, вот так вот линза уже выглядит, но она еще мутная, возможно, немножко снаружи, поэтому теперь приступаем к снятию самого стекла. Для этого потребуется строительный фен. Кто-то засовывает фен, фару в какую-то коробку большую, туда фен, и в течение там 10 минут прогревает полностью. Но я уже делал подобные вещи на Audi A4. Об этом, правда, не было еще видео, потому что эксперимент не завершен. Поэтому сейчас беру фен, прогреваю только по контуру, где стекло крепится к корпусу. И плоской отверткой, плюс такими всякими штуками пытаюсь вычистить герметик. Ну и параллельно отлепляю само стекло. Если что, делаю все на первой скорости, не самый там жесткий. Начал тут возиться. Короче, тут герметик прям то, что надо, блин. Ну, вообще другой, то, что отличается от А4Б8. Ну вот, для примера, вот начал вот с этой стороны. Он реально как силикон или резина. То есть это не битум, тут реально силикон какой-то жесткий. Вот он даже не рвется. Попробую сейчас его натянуть. Вот он вообще не рвется никак. Короче, вот с этой стороны проще всего, как я понял, начать. Там дальше уже пойдет получше. Потому что здесь этот герметик прям вот виден. Поэтому взял немножко вот так вот, прорезал лезвием аккуратно, теплым, тоже феном прогрел. И вот здесь вот прорезал. И теперь вот здесь вот сейчас потихоньку выколупываю этот герметоз. Пока процесс идет вот так вот. Вылезает вот такая вот колбаса, поддевается так вот снизу и высовывается. Пока не намека, что стекло вообще хоть сколько-то отклеивается. Прям вообще. Очень тяжелый случай. В общем, на таком этапе я сейчас уже нахожусь. Никак не получилось его отклеить, поэтому я его тупо срезал. Теперь дело пошло уже лучше. Вот. Связал
вот таким вот гравером. Теперь нужно вот эту вот фигню, которая осталась лишняя, она уже легко достается. Ну как легко? Через одно место, конечно, но, по крайней мере, проще. Отламываются вот эти вот бортики, здесь прорезается ножом и здесь прорезается ножом. Да, вдоль. Вот так вот. И потом освобождается вот эта вот канавка, куда потом я новый герметик нанесу. Но уже на такой битумной основе. С ним будет проще. И отпаиванием я фиг знает, как это сделать, потому что вот он профиль. Вот так вот сидит с двух сторон, и изнутри, и снаружи. То есть подрезать его, что-то греть, это просто вообще не вариант. Может быть, конечно, я профан в этом деле. Скорее всего, я профан в этом деле. Но если будете делать самостоятельно, то сохранить стекло старое, я думаю, вообще невозможно. Тут такой конкретный силикон, прям шикарно, прям очень качественно. Он вообще не рвется, не отклеивается. Прям сделано на века. Ну все, примерка пришла успешно. Оно надевается новое стекло довольно-таки хорошо в зазор. Теперь обезжириваю и наклеиваю. Да, еще забыл, что нужно снаружи немножко линзу протереть. Ну и продуть, естественно, тут пыли все-таки налетело немножко. Настолько там было пыльно. Аккуратно протирать надо. Ну, изнутри там капли остались, надо, видимо, по качественнее пройтись. Может быть, спиртом. Да, еще забыл, из старого стекла нужно вытащить вот эту вот серую маску. Тоже тут все на Torx T20. Хотел открутить вот эту серебристую, но что-то я боюсь сломать. Я, которые винты видел, открутил, и что-то ее все равно держит. Поэтому дальше не рискнул. Если будете протирать вот эти хромированные штуки, надо крайне аккуратно их протирать, они очень легко царапаются. А теперь в дело вступает вот такая штуковина. Лента Abro. Она такая вот как бы битумная, очень эластичная. На сайте этом официальном в группе на Drive 2 написано, что ее нужно немножко растягивать. Сейчас я, короче, попробую ее
положить фару. Я уже все обезжирил. И можно последние штрихи уже делать. Еще раз убеждаемся, что нету никакой лишней пыли, и начинаем прогревать. Сделаю, короче, вот такой вот. Вот немножко здесь прям зазор такой минималистичный. Здесь, видимо, многовато герметоса. Здесь угол убит. Здесь тоже небольшие ранения. Ну, сейчас попробую, может быть, паяльником Ой, не паяльником. Этой феном выправиться. Так, что там снизу? Сейчас приверну. Снизу тоже надо выправить чуть-чуть. Сейчас будет немножечко. Отверткой тут, короче, воевал конкретно. Здесь видно, насколько там излишки выдавливаются этого битума. Здесь сейчас еще чуть прижму. И, в принципе, битума даже многовато я этого положил. Можно было немножко поменьше, потоньше колбаску сделать. Но так зато надежнее. Еще один полезный совет. Вот здесь вот сзади фары есть такой специальный фильтр. Он открывается. И здесь вот такая вот типа бумажки. Ее нужно промыть, можно под водой. И еще один сейчас фильтр покажу. Тихо. Еще один фильтр находится вот здесь. Эта штука. Одной рукой. Вот эта штука снимается. И там тоже типа губка-фильтр какой-то. Их все надо отмыть. Вот фильтр до мойки. Вот фильтр после мойки. Ну и последний штрих, чтобы все это стекло защитить. Не знаю, но китайское все-таки, насколько его хватит, не уверен. Поэтому куплена пленка. Клеить буду впервые. Тонировку я когда-то клеил. Помню, что нужно взять мыльную такую воду, нанести это феном греть. Короче, сейчас будет мой первый эксперимент по оклейке фар.
нанесения пленки. Теперь минусы. Значит, слишком много, видимо, еще осталось воды под ней, но оно не выгоняется уже. Остались все-таки царапины. Вот здесь вот я немножко перегрел. Значит, в остальном вроде все нормально. Вот здесь вот немножко смялось. Но сейчас в любом случае буду переделывать. У меня 2 метра этой пленки. Со второго раза может получится нормально. Так что, наверное, можно поменьше мыла. Сейчас второй раз также сделаю. Ну что ж, вот такой вот результат. Пятен под пленкой становится меньше. Это, видимо, как с обычной тренировкой. Нужно подождать время, пока оно испарится там под пленкой. Ну, не испарится, но, короче, клей поляризуется. В общем, неважно. Нужно ждать. Вот здесь, вот, допустим, такое небольшое пятно. Оно никак не сглаживается. В остальном все выглядит супер. Вторую фару чуть позже обклею. Но стекло менять я уже не буду. А так, спасибо за внимание. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.